Доброго времени суток, с вами Виктор Дулин. 16 ноября 2021 года. Вот, в надежде показать вам наших животных ночных тут гуляющих. Здесь вчера вот был лось, я его не успел снять. Ну вот, сегодня вроде бы никого нет. Хотя как-то один раз вот здесь уже на самих участках показывал вам 3 косуль на этой неделе гуляли, или может быть на прошлое воскресенье. Вот, как видите, наша дорога здесь на участках уже ничем не подсвечена, ни разметки нет, ни столбиков, ни указателей. Ну вот, если только что не считать отражателей моего автомобиля и прицепа, стоящих здесь на даче. Вот мы с вами и приехали вчера. В это время было -5. Сегодня +4. Время реальное 6:54. И мы с вами на месте. Вчера я загрузил полную машину картона, ящиков, и сегодня буду это дело применять. Ну вот мы с вами движемся по дорожке, по темной, и срабатывает фонарь автоматически на движение, и видим с вами ящики, которые я уже привез на тачке, и теперь заношу их в дом. Как видим, фонарь выключился. Вот если двери пошевелить, то он снова включится на несколько секунд. Ну, приступим к выгрузке ящиков. Мы с вами на 3-м этаже нашего экодома. Тут мои инструменты, хлам, так скажем, строительный. И я включаю на максимум грелку и иду разжигать камин. Вот на 3 поставил грелку. После того, как подготовлю камин к розжигу, завалюсь подремать часок, а может и 1,5, поскольку уже с утра посидел хорошенько за компьютером, ответил на комментарии, закачал пару роликов, и вот видим, как у меня тут все выглядит. Вчера не выходил из дому, занимался тем, что разламывал большие ящики, вот такие, и набивал ими меньшие по размеру. Вот видим, в каждый ящик у меня вошло вот сюда 7 разломанных больших ящиков, и все вот это пространство было занято, а теперь, как видим, есть место для того, чтобы положить еще
Ну вот, берем ящики для розжига камина. Вот такие вот использую. И готовлю камин для розжига. Для чего мне нужно вычистить емкость чугунную, где у меня догорал жир. Вот видим, в каком состоянии все находится. Сейчас вам покажу поближе. Вот такая у меня чугунная гусятница. И вот в таком состоянии у меня то, что вчера здесь догорало. Вот. Ну и вот здесь сбоку жир, который, ну вот, то, что не сгорело, я выкладывал, и оно сейчас уже почти что готово. Если его пошевелить, к примеру, совком, то видим, что тут еще вот такие недогоревшие части остались. Вот. Я их выложу в ящик, и он будет находиться сверху, чтобы все догорело как следует. Ну, теперь буду накладывать жир в эту гусятницу. Ну вот, камин почти готов для растопки. С этим шелком я наковырял где-то полкилограмма жира. Вот, уложил его в гусятницу. Теперь положил сюда дрова и бумагу. И теперь устанавливаю ящики. Вот это тонкость определенная. Вот один ящик ставлю вот таким образом. Ну а второй, как видим, с остатками углей. Вот с такой одной деревяшкой, это вполне достаточно. Устанавливаю сверху. И после этого только остается запалить бумагу, и камин будет как минимум 2 часа гореть без моего участия. Но пока я буду спать, в этом нет необходимости. Закрываем лавочку. Ну и вот видим, столько осталось скрепок после вчерашнего горения. Ну, на этом, пожалуй, все. Пойду подремаю часик, а может и больше.